Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Авторивьера». Сегодня гость нашей программы Юлия Морозова на ярком купе Mercedes-Benz. Как и заведено в нашей рубрике, мы поедем по вашему маршруту, по ваше излюбленное место какое-нибудь. Скажите, куда мы поедем? Здравствуйте. Ну, наверное, поехали в Новый Афон. Мне очень нравится эта дорога. Каждый раз, когда мы там едем, я все время говорю: боже, какая красота! Поэтому поехали и посмотрим еще раз. Поехали! Поехали! Сегодня наш гость вдвойне гость, потому что она из Москвы. Юлия артистка, певица, поэт, в общем, творческий человек. И водитель с большим стажем. Да, очень приятно со всеми познакомиться. Очень яркая у тебя, Юля, машина. Mercedes купе E250. Да. Сейчас вот мы сразу же покажем обзор автомобиля зрителям, а дальше уже будем говорить обо всем. Обо всем. В том числе и об автомобиле. Mercedes-Benz купе E250 CGI 2011 года. Его масса 1580 кг, длина 468 см, дорожный просвет 16 см, 17-дюймовые колеса. Двигатель объемом 2,7 с турбонаддувом мощностью 204 лошадиных сил разгоняют автомобиль до 100 км за неполных 7 секунд. Расход топлива в смешанном цикле около 8 литров. Автомобиль довольно приемистый и резвый. Внешний облик купе красив и лаконичен. Панорамная крыша, сочетание хромированных элементов кузова, особенно с красным цветом, делает его неотразимо ярким. В интерьере все гармонично и удобно. Очень функциональная консоль и красивая отделка салона создают комфорт. Mercedes E250 – практичный, быстрый и роскошный автомобиль. Для этого автомобиля, для купе, машина все-таки не такая тяжелая. Это двигатель 204 лошадиные силы вполне. Как она себя ведет? Довольно-таки резвая. Она достаточно резвая, да, и очень приемистая. Быстро стартует с места, до 100 километров тоже быстро разгоняется. В принципе, мне достаточно, особенно учитывая то, что я езжу по Москве, там везде камеры, особо погонять не получается, даже на платных дорогах там есть ограничения, поэтому более чем достаточно. Юля, когда вы начали ездить? На самом деле, не всегда у меня была страсть к автомобилям, и я очень-очень хотела скорее научиться водить, поэтому, и как только я стала дотягиваться ножками до педалей, я всячески у всех просила порулить, поводить машину. И когда мне исполнилось 18 лет, и уже можно было пойти в автошколу, я, конечно же, не просто побежала туда, но когда я туда пришла, я уже умела нормально водить машину, поэтому даже мой автоинструктор все время просил меня поехать куда-нибудь по его делам, говорит: поехали, моей теще огурцы отвезем, что-то такое. Он видел, что я уже нормально вожу, мне автошкола нужна была только для того, чтобы сдать экзамены и получить, наконец, мои долгожданные права. Все, и с тех пор я за рулем вообще без каких-то перерывов. Машинка у тебя веселая, яркая, шустрая, радует? Да, на самом деле в нашей жизни много всяких каких-то моментов разных, не всегда ярких, но мы должны разукрашивать свою жизнь сами. Поэтому нужно вносить какие-то яркие краски. И я на самом деле прямо мечтала, чтобы у меня был красный Мерседес. Может человек мечтать о чем-то. И когда у меня до этого была другая машинка, я на ней ездила достаточно долго, там была BMW копеечка. И так получилось, что я попала в аварию не по своей вине. Там, в общем, задний бампер мне снесли. И думаю, наверное, пришла пора ее продавать.
Но мечту свою о красном Мерседесе я, Не конечно, забыла. лелеяла все это время. И когда я продала ту машинку, я зашла на Автору. Ну, обычно люди как ищут машину? Год, пробег, состояние и так далее. Да, но я же девочка, и я в поисковике вбила По просто цвету. красный Мерседес. И сразу нашла именно эту машинку. Ну, И, не знаю, как... Ждала тебя вы машина. смотрели фильм «Трансформеры»? Да. Там, где папа сыну говорит: запомни, сынок, не ты выбираешь машину, а машина выбирает тебя. Вот это она меня выбрала, потому что это была первая машина, которую я увидела. И она меня ждала целый месяц, пока я соберусь ее купить. И я ее все-таки купила, и вот уже 3 года она меня радует каждый раз, когда я сажусь в нее или подхожу к ней, у меня поднимается настроение. Вот как-то так. Юля, ну вы много лет приезжаете в Абхазию, вот из предварительного нашего разговора, вот, ну, я все знаю. То есть 10 лет, да, получается, вы приезжаете сюда и за рулем. Нет, как ни странно, за рулем я в первый раз. Да, Но обычно- надолго вы в этот раз. В этот раз, к сожалению, такая обстановка в мире, Да. что вот так вот сложилось. Но Вас здесь застал этот коронавирус. нас коронавирус застал в Москве. В самом начале, когда весь этот ужас начался, начались вот эти вот какие-то уже предкарантиновые дела. Ограничения Да. все эти. И я поняла, что единственное место спасения, где хотя бы можно будет дышать свежим воздухом и выходить из дома, это Абхазия. Даже если просто выходишь на балкон, здесь уже совершенно другой воздух, свежий. В любом случае, здесь, во-первых, режим был не такой жесткий, ну и погода здесь всегда лучше, в общем-то, и теплее. Ну и вообще любимая Абхазия, которая всегда мне поднимает настроение. Ну и еще, конечно, Москва. Представляете себе, там же многоквартирные, огромные дома. Там, чтобы просто вниз за хлебом сходить, нужно пройти через 7 кругов ада. Больше По- шансов Конечно, заразиться. конечно, да, да. Здесь все-таки и плотность населения не такая. И все мои москвичи мне каждый день звонят и спрашивают: ну как вы, что? Я говорю: знаете, даже как-то неудобно говорить, а здесь, по-моему, все нормально. Дай бог, чтобы так было, но я всегда говорю, что за этой страной смотрит Боженька. А еще я всегда говорю, что в Абхазии столько пьют за Абхазию, что здесь вообще все должно быть всегда хорошо. Например, в России такого нет, чтобы было застолье какое-то. Ну, просто в России, например, нет такого, что застолье и там, ну, за Россию, матушку. Такого нет. А здесь ни одно застолье Патриотичный не обходится, народ. да, без того, чтобы не выпили за Абхазию. Поэтому я убеждена, что здесь все будет хорошо. Вот еще о нашей самой важной теме в этой передаче, поскольку она посвящена все-таки безопасности движения, культуре вождения. Юля с большим водительским стажем. Вы можете как эксперт, в принципе, уже сказать, опыт вождения московский, допустим, и опыт вождения в Абхазии. Вот вы сейчас 3 месяца даже здесь Ну да. ездите на этой машине. Ну, наверное, есть какие-то отличия. Ну, конечно, отличия. Вот впереди Вот, например, да. мы сейчас наблюдаем. Да. Кстати, все вот отдыхающие, которые приезжают, там автотуристы к нам, вот в первую очередь им нужно знать, вот иметь эту информацию, что на наших дорогах домашние животные, крупные домашние животные, собаки и прочее. То есть они могут появиться всегда и везде. Ну да, вот как раз знак висит, да. Поэтому уже не неожиданно. Если висит знак, это уже Ну, предсказуемо. А всё то нас же равно. предупредили, что они могут Вы же появиться. не привыкли там у себя это да. на дорогах встречать Коров. лошадей там. Вот, все равно вот здесь вот пока раз, два, три не нарвешься, как бы это к этому не привыкнешь, наверное. Ну, на самом деле, у меня большой опыт езды не только по Москве или там по Санкт-Петербургу. Мы ездили в Белоруссию, в Финляндию, а там покрупнее скот выскакивает. Там, значит, лоси, огромные лоси. И причем они очень, ну, они же такие дикие, и они ведут себя вообще непредсказуемо. Если коровы просто на дороге, значит, лежат и получают удовольствие от жизни, то лоси, они вообще непредсказуемые. Поэтому, в принципе, ну, это издержки местности.
Ну, здесь так. Но, тем не менее, вот помимо того, что здесь дороги узкие, в основном 2 ряда, 3 ряда редко, московским по 6 рядов в одном направлении на МКАДе там. Ну, это понятно, что различия есть в этом. Ну, конечно, мы же Более не будем... сложное движение, но вот по тому, как ездят водители, по манере езды, там, как у нас нарушают там больше или меньше. Здесь же горячий народ. Да. А это проявляется во всем, в том числе и в вождении автомобиля. Всем хочется быть самыми быстрыми, самыми яркими. Ну, я думаю, что вы все об этом знаете. Я вот спрашивал у многих, кто вот приезжают и ездят здесь из России, они говорят, ну, очень шустро у вас люди ездят. Ну, в Москве бы они тоже, наверное, с удовольствием так ездили. Просто сейчас камеры на каждом шагу, очень дорого ездить так резво. Поэтому с каждым годом все спокойнее и спокойнее Ну, езда я в же Москве вот, тоже становится. 15 лет работал, жил в Москве. Вот я ездил на автомобиле в Абхазию 2 раза в год. И я помню, как было время, когда можно было летать, заплатил, сколько-то там, поехал дальше. Ну, потом постепенно камеры, жизнь стала автомобилиста усложняться. Ну да. Ну и дисциплинированнее стали водители. Теперь, конечно, российским водителям, уже дисциплинированным, которые заезжают к нам, наша езда, конечно, кажется дикой, наверное, ездой. Ну да, немножечко так не по себе. но ничего. Это ты поскромничала. Ну что Я ж. сегодня буду, я сразу скажу, сегодня я буду говорить только все самое лучшее об Абхазии. Вот ничего плохого вы от меня не Хорошо. услышите. Мостик узковат, конечно, но когда-нибудь может расшириться. Но зато он такой красивый. Обожаю это Мы, место. кстати, в одной передаче вот сказали, что хорошо бы здесь сделать иллюминацию. Тут повесили какую-то гирлянду, и вот эти фонари появились. Но хотелось бы, конечно, другой иллюминации. Но все чтоб равно красиво тут вечером. ночью, очень. что такая достопримечательность, чтобы была и яркая, красивая. Ну, будет, уверен. Вот что-то делают, молодцы какие. Да. Мне на самом деле очень приятно наблюдать, что именно в наше присутствие происходят какие-то перемены к лучшему. Вот, например, когда мы переехали в Москву, при нас очень много сделалось в Москве, на наших глазах. Мы живем рядом с ВДНХ, и вот на наших глазах ВДНХ Да, просто конечно, превратился вообще. в нечто. Заново как. И вот здесь тоже мне приятно Ну, у видеть. нас мэр за мэром, вот Да, каждый да, да, что-то пытается сделать. да. При И, том, что экономика сейчас, конечно, не в том состоянии. к Но сожалению, но все-таки приятно, что новое правительство занимается вот таким благим делом. Вот, мне очень... вот Mercedes-Benz, наверное, радуется. Вот там, где ямки латают уже. Да, вот те самые ямки, которые больше всего меня беспокоили, их наконец заделали. Я очень рада. Очень. Зато теперь спокойнее. Можно не столько внимания уделять дороге, можно уже посмотреть по сторонам. Мне очень приятно наблюдать какие-то перемены, какие-то ремонтные работы, наводят порядок. Я вообще с большим уважением отношусь к вашему премьеру. Александр Золотинскович, вы молодец. В очередной раз. В этот раз я прямо лицезрею лично вашу работу. Очень приятно это видеть. Вот это обязательно оставьте, не вырезайте. По поводу такой темпераментной езды, конечно, особенно это слышно по ночам, когда свист колес, тормозов и так далее в любое время суток может раздаваться. И в 3 часа ночи, и в 4. И не только водители, но еще и сотрудники ГИБДД тоже очень громко наводят порядок. Это, конечно, немножко, ну так, не по себе, когда ночью ты слышишь вот это все. Но в целом все нормально. Ну да, у нас есть такая привычка, люди подъезжают к дому днем или ночью, Да, сигналят, «Привет!» сигналят, и в доме там живет человек 200, да, вот они все должны выглянуть. А если там бывает спят маленькие дети или там бывают больные люди, пожилые, еле уснули. В городе, да, ощущается это, слышно. Так исторически сложилось, что у меня очень много знакомых, друзей, даже дальних родственников
родом из Абхазии, но впервые я сюда приехала только 10 лет назад. И это была любовь с первого взгляда. Правда, вот сейчас без лишней скромности скажу, мне очень все понравилось. И с тех пор я приезжаю сюда каждый год. На самом деле, вот есть, конечно же, такое стереотипное мнение в России, что Абхазия, как ты туда ездишь, там же страшно. Но я, знаете, у меня есть любимый мультик про крошку енота, где он приходит к пруду и говорит, прибегает домой и говорит: мама, там в пруду чудище, оно корчит рожи. А мама ему говорит: а ты вернись туда на пруд, посмотри на это чудище, улыбнись ему. И оно улыбнется тебе в ответ. Вот так по жизни, да. Если ты с улыбкой и с теплом, с добротой относишься ко всему, что тебя окружает, а оно тебе Поделись улыбкой своей, и она к тебе же, да. ни разу еще вернется. За 10 лет, я не знаю, как, может быть, дальше что-то будет, что меня смогло бы разочаровать, но за 10 лет в Абхазии ни одного случая, который бы меня разочаровал в этой стране, не было, слава богу. Дорогие жители Абхазии, пожалуйста, не развеивайте этот мой миф о том, что это лучшая страна на земле, и что здесь живут самые лучшие люди, самые добрые, самые внимательные, самые веселые. Пожалуйста, оставьте во мне эту сказку, эту Будем на мысль. это надеяться. Да, дай бог. Вообще же еще в Москве говорят: а что туда ехать 2 раза? Ну вот сейчас я поехал там в Абхазию, завтра в Болгарию. Вот, ну то есть каждый год разные места. Что-то зачастило, да? Я сейчас расскажу. Меня тоже многие спрашивают. Смотрите, дело в том, что по миру я тоже полетала и поездила немало. Слава богу, у меня моя профессия связана с гастролями. Вот. И часто бывают вылеты за рубеж. Я много где была, и в Европе, и в Азии. Ну, с концертами, с музыкантами. Вот. И для меня отпуск, летний отдых, это вот абсолютный релакс, абсолютный отдых. Я, например, не люблю отдыхать в крупных отелях. Меня это к чему-то обязывает. Как-то мне надо выглядеть, как-то мне надо что-то надеть. Здесь, в Абхазии, я себя чувствую спокойно. Я отдыхаю в этом плане тоже. Здорово. Особенно если это какой-то такой вот деревенский отдых где-нибудь там, в селе в каком-нибудь. Ну и с детьми я считаю, что может быть лучше, чем чистейшая вода, натуральные продукты, фрукты, молочные продукты, Да, экология, чистейшее море, конечно. экология. Что мне Здесь еще вот нужно? хорошее сочетание: хорошая природа, чистая экология и уже вот все современное тоже здесь есть. Для меня это идеальный отдых. Мне спокойно, и в то же время у меня есть все, что мне нужно. Вот. Сейчас уже здесь очень много построилось отелей. Просто каждый день. Да, Мы каждый день. вырастаем. Даже в этом году я приехала, я прямо удивлена была, насколько за год много-много новых построек. В Гагре, в Пицунде, в Афоне очень много. В этом сезоне вот сейчас вот можно сказать, в чем-то и повезло вам в том плане, что середина июня, отдыхающих пока нет, поскольку из-за этих ограничений карантинных пока никто сюда приехать не может. То есть везде раздолье, везде мало народу. То есть, ну, наверное, уже вряд ли еще такой будет когда-то сезон. Ну, скоро, я надеюсь, приедут уже с 1 числа, по-моему, там будет уже разрешено. Вот. Ну, дай бог, То есть тут такое, как будто межсезонье. То есть вроде бы и лето, и погода хорошая, но вот людей пока... Ну, по моей практике, на самом деле, мы всегда приезжаем в самом-самом начале июня, в первых числах, 1, 2. И в июне здесь обычно не так немного да. людей. Это время как раз. Да, это наше время. Мы специально выбираем именно это время для отдыха, что здесь еще так спокойно, мало народу.
Люди всегда тянут с отпусками, там, до последнего, там, в августе всегда больше, Ну в да, сентябре. да. Поэтому пока что мы не понимаем особой какой-то такой разницы. Ну а вообще, конечно, все очень ждут открытия границ, в том числе и мои друзья. Они смотрят мои инстаграмные видео и фото, и для них Абхазия это вообще страна В общем, мечты. дразните. Да, мы их потихоньку дразним, и они все ждут, не дождутся, когда же откроется граница, и все сказали, что приедут. Так что ждем. Ну, за эти 3 месяца, наверное, много было там поездок в разные места, то есть, и тем не менее, всегда остается что-то, что еще не успели посмотреть, наверняка. Ну, дело в том, что мы же первый раз приехали на машине, мы обычно летали на самолете, и когда мы посещали какие-то места, это, ну, в основном мы как туристы. Порывчато, да. Как туристы, да, особо не поездишь. То в этом году мы очень много ездим, я детям устраиваю какие-то все новые и новые, там, не знаю, познавательные поездки. Очень удобно, конечно, на машине. Я раньше почему-то боялась сюда ехать на машине. Мне казалось, что это такое расстояние, какой-то там серпантин, что это очень страшно. Главное сохранять спокойствие, ехать Но спокойно, меня очень тихо. приятно удивила трасса, очень. Я вот тоже же ездил в 15 лет вот так вот раз-два в году ездил на автомобиле. Удобство в том, что когда захотел, сел и поехал, не надо никаких билетов. Взял с собой все, что хочешь, нет никаких ограничений по весу, положил и обратно везешь все, что хочешь. И весь отпуск на колесах, как говорится. Ну да. То есть это, конечно, очень удобно. Очень удобно. Но ответственно. Ну, не так страшно, как я себе это представляла. Очень, очень я рада, очень мне комфортно. Главное, никуда не спешить, не ставить там планку, вот, я должен приехать во столько-то там. Спокойно ехать, аккуратно, и все. Разница там будет Тише невелика. едешь, дальше будешь, да, это точно. По поводу вещей, да, тоже очень удобно, что можно взять с собой все, что угодно. Единственное, И про запас. но в этот раз у нас так не получилось, потому что у нас были экстренные сборы. Мы очень быстро собирались, и мы побросали. Успеть, пока тут Пока не закрылась граница, да, мы очень быстро собирались, и поэтому, когда мы приехали, мы поняли, что мы с собой очень мало взяли вещей, тем более мы приехали, было еще холодно, и больше взяли теплых вещей, летних практически не взяли, поэтому сегодня модный лук для вашей гости предоставлен модным домом Сухумприбор, ну, имеется в виду мой образ. Да, сегодня мой образ предоставлен местным, значит, модным домом Сухумприбор. Вот это мое любимое место. Мы сейчас проехали. Тещин язык. Боже, я каждый раз здесь еду и думаю, как красиво, как красиво, как красиво. Я не могу прямо всю дорогу всегда об этом говорю. Ну, а фон, вот куда мы сейчас движемся, в общем-то, конечно, вот что там хорошо, так в том плане, что все компактно, все вот в одном месте. Там и пещера, одна из самых больших и самых обустроенных в мире пещер. Там и свое мини-метро. Да, метро. Да. Вот. Была в пещере? Конечно, дважды. Вот. Мы там даже песни пели, там же акустика классная. Вот. Монастырь, водопад, там масса всего. Вот. В принципе, можно и в один день все это обойти спокойненько, отдыхаючи так. Можно наслаждаться и весь отпуск, в общем. Ты сказала, что ездите на гастроли часто. Это вот у вас какая-то группа там? Нет, гастроли в основном связаны с моими музыкантами, с группой. У меня есть самые лучшие музыканты. Я их обожаю. Вот бывают, да, поездки. В последнее время, к сожалению, их стало все меньше и меньше, но раньше мы летали достаточно часто. Может, включите, у вас наверняка есть минусовка с собой. Ну, давайте попробуем. Shine bright like a diamond. Find life in a beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the
the sky. You a shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. And you, then we become one right away. Oh, right away. At first sight, I feel the energy of sun rays. The eyes of the light, so shine bright tonight, so alive. Wanna beautiful like a diamonds in the sky. Можно хлопать. High too high, so alive. Wanna beautiful like a diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like a diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. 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 Юлия Морозова. Здорово. Я-то думал, что какие-нибудь там, не знаю, народные, фольклорные. А я всякие могу. Да. И народные, и фольклорные. А Даже про было Ивана? дело, даже Про Ивана. про Ивана это что? Ну, Я того, зато головушка. люблю Да. Ивана, что головушка кудряв. Такой тоже знаю. В прошлом году приезжала моя подруга, мы с ней пытались петь на абхазском языке. Это было нечто, конечно. Но местные жители сказали, что очень даже прилично. Юля, как вы уже говорили, Новый Афон – одно из самых ваших любимых мест. Что вы видите перед собой, вокруг? Ну, в Абхазии много моих любимых мест, конечно. Вся Абхазия невероятно красивая. Но Афон одно из моих самых любимых мест. Здесь, конечно, такое особенное место и по своему духу, и по своей природе. Новоафонский монастырь на горе, это, конечно, очень красиво. В крепости бывали на Афонской горе? Да, один раз доводилось там побывать. Конечно, добраться туда непросто, но оно того стоит. Вид сумасшедший, очень красиво. Что вы можете сказать о пляжах, которые слева и справа? Да, конечно, пляжи роскошные, вода, как мы видим, чистейшая, на улице жара, плюс 32 градуса, но что-то не так. В этом году, к сожалению, обстановка такая, что нет отдыхающих. Вообще во всем мире случилась, конечно, вот эта трагедия под названием коронавирус. Весь мир в ужасе, но Абхазия занимает какое-то особое такое положение даже в этой ситуации. Пускай это будет самое меньшее из всех зол, пускай пока что временно не будет туристов, но зато Абхазия пока что не занимает никакое место по заболевшим. Пускай здесь будут все здоровы, дай бог, что это все пройдет и никак Абхазию не коснется. Но отдыхающие обязательно приедут. Сегодня гостем нашей передачи была Юлия Морозова. Это была великолепная поездка, мы обо всем поговорили. Юлия спела замечательно песню. Передача подошла к концу. Юля, вот. Спасибо большое за внимание, мне было очень приятно. Я еще раз хочу признаться в любви прекрасной стране Абхазия. Хочу передать привет тете Лиане и тете Джульетте. У вас самые лучшие хачапурчики в этой стране. Спасибо огромное. Всем удачи на дорогах. Всем счастливого пути.